В прямом эфире студия Репортер. Ее проведу я, Михаил Бардин. Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях Андрей Савицкий, юрист, эксперт в сфере ЖКХ, в сфере, в сфере ОСМД, общества совладельцев многоквартирных домов. И мы поговорим об изменениях в закон об ОСМД, которые вступили в силу 1 июля этого года. И... В каждом многоквартирном доме Одессы, и не только Одессы и Украины, до 1 июля следующего года необходимо создать ОСМД. Чем это грозит простым людям? Давайте начнем. Да, фактически я хотел сказать, что закон о введении жильцов многоквартирного дома был принят в 2001 году. И фактически законодатель дал право еще с 2001 года создавать объединение жильцов многоквартирного дома. Действительно, 1.07.2015 -го -го года вступил в законную силу закон о особенности осуществления права собственности многоквартирных домов, который дал изменения в закон о выведении жильцов многоквартирного дома. Самой такой, скажем так, проблемой, фактически, которые столкнулись жильцы, это короткие сроки для, по сути, Определение объединение жильцов и объединение них в ОСМД. Законодатель дал срок в течение года, то есть до 1.07.2016 года жильцы многоквартирных домов должны объединиться и создать ОСМД. В противном случае, если это не происходит, то исполнительный комитет им, скажем так, навязывает или не дает, ну, навязывает слово, наверное, неправильно, а дает право выбора там управителя, либо управленческой компании, которая будет управлять и обслуживать их дом. То есть это, по сути, фактически немножко уже сфера Хозяйственная сфера предпринимательства. То есть, скорее всего, что это управленческие компании, они будут либо частные предприятия, либо товарыства, Ну и фактически уже с этого следует и налогообложение, и всего другое, там, как будет все это происходить. Скажите, какая, какова процедура и как оформление у СМД? <соснаблюдение> что для этого необходимо сделать? Как нужно объединиться с жителем дома? И сколько это примерно может занимать времени? То есть стоит ли уже людям торопиться, mm -hmm. хотя еще как бы есть время до 1 июля следующего года, либо можно еще по договариваться с выбором председателя СМД, там, устроить mm -hmm. дебаты какие-то. Ну, по сути, объединяться надо было еще, наверное, с 2001 года, потому что так как вы будете сами управлять своим домом, наверное, скорее всего, что никто не будет. Но сегодня действительно немножко изменена процедура по сравнению с предыдущим законом. Это что обозначает? Сегодня... С чего начинается вообще самое главное? Это, конечно, с группа. группы. То есть тех людей, которые возьмут на себя первую ответственность собрать, разъяснить всем остальным жильцам, для чего это нужно и какие этапы. Начинается с, с, с первого того, что э, уведомление о проведении общих собраний жильцов многоквартирного дома. Обязательно э, уведомление должно быть за 10 дней до даты проведения собрания, раздано каждому жильцу под роспись. Оно должно быть зарегистрировано где-то там в каких-то структурах мэрии или не обязательно? Не обязательно, Мэри. нет, не обязательно, то есть законодатель говорит о том, что просто должна быть, она должна пройти обязательно законная процедура, именно под роспись за 10 дней должны быть проведены первые собрания который организовывает инициативная группа и принимается уже на этом собрании, естественно, принимаются уже вопросы, связанные с уставом, утверждением устава, местонахождение, стоит ли вообще объединяться и создавать выбора правления, выбора председателя, возможно, там, если есть, там, предусмотрено выбор ревизийной комиссии. Да? Какое большое отличие есть в рамках этого, что раньше законодатель нам давал право, что первых три там, жильца, кто хотели создать ОСМД, они имели право это сделать. Сегодня принятие такого решения может быть только 75%. То есть если 75% жильцов всего дома проголосовали за создание ОСМД, в этом случае это является правомерным и, скажем так, законным проведения собрания. Фактически никогда, как практика подсказывает, фактически очень редко, когда собираются все 75% или 100%, как правило, собирается процентов 30-40 всего дома жильцов для принятия таких решений. Законодатель тоже дал право, закрепил, что есть такое понятие, как письменный опрос. То есть те граждане, которые фактически не присутствовали на собрании, они имеют право проголосовать либо за, либо против, уже просто, скажем так, председатель инициативной группы может э, каждому объяснить, пояснить, и он тогда в письменном виде принимает решение. Уже не э, голосовали, скажем так, в письменном виде, подтверждая с, э, в этом, скажем так, решение за, против, утрималось. Хорошо, это первый этап. А потом дом, я так понимаю, необходимо из коммунальной собственности передать на баланс уже вновь созданной организации. Как, это, как этот процесс вообще должен происходить? Я бы еще разбил на этап, связанный с э, вообще самой регистрацией. Регистрация в СМД проходит в государственных органах, э, и открытие счетов и так далее. Когда уже будет завершена полная процедура регистрации в СМД, уже наступает второй этап. Да. Достаточно самый сложный, потому что это передача дома с коммунальной собственностью либо с государственной собственности, уже на балансовую СМД. Передача дома, она подразумевает собой, прежде всего, передачу документов. Это и отведение земельного участка, это и, акты, и проектная документация, и акты выполненных там работ, и паспорта на лифты, ну и так далее, и так далее. Там достаточно большой перечень документов, которые необходимо передать новым, скажем так. То есть баланса, предыдущий балансодержатель обязан передать новому, так сказать, еще не балансодержателю, но, скажем который примется протоколом номер два, который примется решение о передаче дома, новому балансодержателю. No. нынешний балансодержатель в лице городской власти может намеренно затягивать передачу дома новому балансодержателю в лице ОСМД в связи с тем, что если до 1 июля ОСМД не будет создана в этом конкретно, допустим, взятом доме, то мэрия назначит своего представителя, своего свою обслуживающую компанию, которая может быть монополистом, то есть по сути нынешняя власть может быть городская может быть заинтересована в затягивании этого процесса дело в том что после принятия закона здесь скажем так со старым законом было более отрегулировано процесс передачи дома, передача земельного участка. Когда приняли новый закон и изменения в закону СМД, стал э, скажем, вопрос, первое всего, стал вопрос непонятный, как же все-таки земельные участки передавать. Потому что там была э, прописана методика, четкая процедура передачи. Сегодня этой методики нет, потому что методика 2011 года, новую методику еще ни кабинет министров, ни министерство, э, скажем так, ну, его еще не опубликовало. По сути, тоже становится вопрос, как передать землю. Что касается э, затягивания, затягивания, вы знаете, э, действительно сегодня происходят определенные процедуры, связанные с, э, скажем так, даже не с пониманием, как это нужно делать правильно. Э, и, по сути, можно сказать, там, да, там, затягивание происходит некоторых передачи, скажем так, уже нового баланса держателю. есть еще такой момент, что много документов, документов, которые обязаны передать старый баланс содержатель, их просто вообще не существует. То есть это также технические паспорта на общие на дома, это проектная документация, то есть она просто не существует. И, к сожалению, это ложится на плечи нового баланса держателя, хотя по закону должен старый баланс содержатель передать с этими документами. То есть, по сути, Но... если где-то в архив... Эти документы затерялись. Да, они затерялись. То есть, по сути, вот такая вот оформлять. По новому оформлять. А делать технический паспорт, естественно, для большого дома, там, скажем, это достаточно недешевое. А сколько сейчас стоит, ну, примерно? Ну, не знаю, может быть, там 60-70 тысяч гривен может mm -hmm. стоить технический паспорт на дом, там, ну, скажем так. Ну, то есть сейчас жильцы многоквартирных домов столкнутся, могут с, столкнуться с многими вопросами, с многими затратами финансовыми. С многими проблемами. Скажите, с затратами понятно, экономия на тарифах ЖКХ в ОСМД ну, то есть она будет присутствовать или все-таки нет? Как это предусмотрено в законе, как жильцы сами могут влиять на тарифы? Безусловно, что если вы объединяетесь в СМД, здесь есть большой плюс, что как раз тарификацию штат и тарификацию, скажем так, СДПТ, так называемого, вы сами контролируете. То есть вы сами устанавливаете, куда распределяются эти деньги, вы контролируете и расчетный счет, вы контролируете и по сути и поступление денег и распределение ну, по сути, данных и сами денежных... и дворника называем, да да да, да в... и штат это... в том числе вы тоже скажем так контролируете поэтому э, есть большое преимущество все-таки управлять домом самим Понятно, что многие сейчас одесситы не только столкнутся с трудностями при оформлении всех этих документов, это каждому необходим, каждому дому, по сути, необходим уже свой юрист штатный при оформлении, переоформлении документов и при оформлении ОСМД. Я знаю, вы в составе команды Украинской морской партии участвуете в этой разъяснительной работе, юридической помощи. Расскажите о том, где ее можно получить, как и Туда звонить, куда обращаться. Да, действительно, сегодня Украинская морская партия предоставляет практически бесплатные консультации, бесплатное оформление в регистрации объединения жильцов многоквартирного дома. Можно обращаться в приемную Украинской морской партии, городскую организацию Украинской морской партии. И, естественно, мы сегодня у нас есть люди, которыми мы, по сути, помогаем и осуществляем эту помощь. Ну хорошо, я думаю, что и эту реформу одесситы преодолеют, попытаются по крайней мере преодолеть без больших финансовых затрат, тем более, что оказывается бесплатная юридическая помощь. Спасибо. Я напоминаю, что у нас в студии был Андрей Савицкий, юрист, эксперт в сфере ЖКХ, и мы говорили о реформе ЖКХ в том плане, что до 1 июля 2016 года в каждом многоквартирном доме Одессы должно появиться общество с владельцами квартирных домов. Спасибо. Спасибо. Ставьте с репортером. До встречи.